Yeah. Ну вот здесь на этом кепенсай. И yeah. они находятся внутри этой загородки. То есть логически вот я местный житель. Я подхожу к этому месту. Я должен пройти через специальный пропускной пункт, чтобы туда попасть. Да. Мне, мне по, сути, что мне по сути, мне по сути не нужны эти помосты, не нужны, чтобы ставить палатки, я хочу пляж Да. Но пляж настолько маленький, что он остался на процентах 10% возможностей, которые пускают. Не, армии, не Я вам скажу о том, что сегодня, вчера на сессии тоже поднимался этот вопрос. Это на данный момент сегодня, я ж, вы ни в коем случае не подумайте, что я где-то от своих целей отступаю. Вы помните, мы вместе да. обсуждали этот вопрос по поводу пляжа, И вы помните, даже где-то от вас взятилась да? ситуация, что давайте мы не сильно будем сейчас шашки на голову, а разберемся в этой ситуации. Искать компромисс надо. Да, искать компромисс. Вот. Вы... Чтобы сегодня не было, э, знаете, есть какие все-таки какие-то европейские программы, как вы сегодня говорите, да, по поводу... Как он, Дэн? Бэдланд парк. Как? Бэдланд парк. Бэдланд парк. Вот видите, вот это сегодня тоже Ба очень неплохая идея, и, ней. и мы обязательно к вернемся, я. а да, да, Сережа, ну, мы лечим сегодня сам. двух зайцев, мы вот, а, не убивали, это наполнение вот так, бюджета, и сегодня маячаны будут иметь что -что? свободный доступ и ну, плюс, вот это, ну, вот, э -э, сельскорадок, в... в... коммунальная власть. Да. Дело в том, что мы ее не принимаем сейчас, я... Сейчас они ограничили забором, да? Там, там будет мясо давать. А день, вот, вот я тут заплатил 50 гривен, да? Маячами бесплатно. Это будет коммунальная власть. власть. Там будет Сейчас специальный, будет. я себе дал команду э, коммунхозу сделать отдел по обслуживанию э, э, кемпинг-сайта. Да? Там будет специальный отдел, там будет администратор, там будет находиться охранник, э, обслуживающий персонал, который травку все-таки надо, деревья, травку. Да, сегодня, а мы счастья? решение выконкома сегодня примем такое решение, что маячанам бесплатно это будет. А люди, туристы, которые будут приезжать, естественно, они будут платить за вот этот отдых. Там же все-таки э, есть... Но будет отплата по квитанции. Да, Я да, зашел, мне квитанцию, деньги поступают легально в сельские сады. КП наше село. Лифоныч. То есть мы а, будем это. видеть доходную часть КП наше село, и нам, естественно, меньше будет датировать. Мы будем меньше датировать сегодня КП наше село. Потому что это КП наше село» мы ежемесячно датируем Хорошо. Сегодня. Сельский совет готов разработать правила эксплуатации этого объекта. Я готов месяц, сегодня, Я готов сегодня ваши, выслушать ваши предложения. Правила вот правила такие, я местный житель, пункт такой-то, я имею да -да. право находиться там-то, там-то бесплатно. Второй пункт, там э, за мусор отвечает это ДКП, соня КП, в зоне такой. Там КП полностью будет отвечать. Там КП будет отвечать за и за вот эту территорию, которая сегодня есть. не. нет, э, вы должны понимать, вот этот забор сегодня поставили, ну у нас есть еще остался этот менталитет человеческий. Понимаете, не поставим сейчас забор, я завтра там команду, мы его берем. Но эти кусты, которые еще должны прижиться, ну они завтра будут, ну давайте эксперимент проведем. Завтра, через неделю будет по советской армии возле дома у кого-то там красиво. Счастлив. Вот. И сегодня этот забор, э, он не ограничивает для того, чтобы людей, людей не пускать, а для того, чтобы пускай эти кусты примутся, пускай эти деревья примутся. Потому что уже есть случаи, что наши маячане на лодке, за, за, на, этом, на машине заезжали вот туда, вот, справа, где вот он остался маленький кусочек. Вот там вы видели кусочек озеленения и деревья. И вот туда между деревьями выходили уже когда машина. Uh -huh. То есть там есть охрана, пока, охрана пока успокаивает, но мы с понедельника сейчас поставим там блоки, вообще запретим спуск а и подъезд а объект сам? Да? Нет. А Потому когда? что у нас еще не сделана прибрежка. Прибрежка на данный момент находится сегодня. Документы в водном управлении водных ресурсов. Да. Водеся. Не. Киев. Да. А потом министерство экологии. А потом на выставку экспертиза. А, а потом мы извиняюсь, а потом мы, когда мы получим приблежку, потом мы у нас остановился э, проект отвода 25 соток. Потому что Олег он может подтвердить. А 25 сотки это в, в черте. Картошка есть у нас. Это будет ну, с картошечкой коммунальной козями. У нас есть горький опыт по лодочной станции, где нам медали рассказывали о свободном доступе и т.д. и т.п. Мы воином проходим, если вы стоите во-первых, там милиция охраняет во внутри там Постящимся. Смотри, увидел своими глазами. Вот. Там Милиция охраняет само по себе. И впереди шлагбаум закрыт, где целые сутки два человека сижурных, не пускают людей туда. Вообще. Где изначально вот это вот строительство этой безобидной весельной лодочной станции, изначально, по изначально поданной документации, оно должно было находиться за 100-метровой природоохранной полосой а не так, как оно сейчас находится. И там да, все все должно быть два здания по проекту, не капитального строительства. То бишь, должна быть какая-то конторка, где должны были, как говорится, находиться администрация. И второе здание, сарай, склад для весел, лодок, удочек и всего необходимого инвентаря для человека, который приехал порыбалить, отдохнуть. В итоге мы видим вот что. Я Обещали одно, получили сзади. совсем другое. противоположное. А я, сейчас я посмотрю, что там, а я. И вот поэтому доверие о том, что сейчас рассказывает нам руководство, что районное, я что, понимаю, что местное, я что, что это все будет для решу, нас, нет. это Но делается это для есть. вас, для людей. У людей доверия нету. Потому что грамотный человек никогда в жизни не наступит дважды на одни и те же графы. Вот в чем дело. Второе. Значит, тут планируется еще достройки, его пока нету на этом кемпинг-сайте. Планируют достроить эллинг. Что такое эллинг? Это оборудование, то бишь рельса, далька даль, там туда-сюда, для того, чтобы спускать э, лодки тех же рыбаков, любителей, охотников, которые будут приезжать сюда, на этот кемпинг-сайт, оставлять свои машины, грузиться на лодке ехать, стрелять, а ночью будут ночевать в гостинице, которую построил бывший председатель Советного совета Войцеховский. Вот. И благодаря вот этой гостинице тоже в наглую захваченная территория охотничьего любительского причала. Вот. У нас есть документы на то, что принадлежала эта территория вот. изначально рыбакам, любителям и охотникам. Воспользовавшись своим положением, исполняющего обязанности главы администрации, Войцеховский перетащил этот кемпинг-сайт с Беляевки, где он должен был находиться на зеленом хуторе, вот, перетащил его сюда в маяке, то бишь к своей гостинице. Главное, что несовместимо, я уже где не разговаривал, где не говорил, где не объяснял, люди не слышат, я имею в виду люди, сидящие у власти, в креслах, в том, что вот этот Эллинг, и с этим же пляжем, который полосочка, это посмешище, а не пляж. Это выделяют жителям села Маяки полосочкой шириной 3,5-4 метра а, я думаю, я вот. взял... и длиной 8 метров. А вся территория забрана в данный момент. Оно несовместимо. Эллинг, спуск, лодок. Делай паузу. Мы причаливаем к национального парка, где они взяли якобы для мониторинга...